Приветствую тебя на канале по товарам с AliExpress. Сегодня мы рассмотрим очередной замечательный товар, который вы можете приобрести намного дешевле, чем у себя в городе, а во время распродаж до 90%, в хорошем качестве и быстрой доставкой. Ссылка на магазин будет в описании. А также хочу порекомендовать вам сайт, где можно получать кэшбэк за каждую покупку на AliExpress, и не только. Давайте начинать экономить вместе.